Ты, родной, что-то кашляешь? Ты меня, родной, обрызгал нормально так? Надо поосторожнее так делать. Зачем ты снимаешь меня? Это типа забавно сейчас или что? А микрофон для чего? Может, к психологу обратиться с таким недугом? Нахуй снимаешь? Кого снимаешь? А вот это что такое? Хочу, снимаю. В смысле, что хочу и снимаю? Нахуй делаешь? Хочу, снимаю. Смешно тебе или что? А что должен? Плакать? Ну, можешь поплакать или что? Сюда отойди. Сейчас объясним тебе, братишка. Опш! О! Опш! Что, попал? Да, задний вытер. Все хорошо, ладно. А что, не прикрыл, получается, да? Слюнки полетели? Блин, извини, я не хотел. Что в следующий раз? Закрывать надо. Все хорошо, ладно, договорились с тобой. В следующий раз здесь же встречаемся. Опш! Че, прикалываетесь, что ли? Что вы, извините, что, попало, что ли? Закидала? Помашите хотя бы, я не знаю. Просто помашите. Да, это пранк был, это не слюни. Слава богу, да? Говори, больно такие. Помашите хоть в камеру-то. Все, спасибо. Хорошего вечера вам, девчонки. О, зарядил нормально? Нормально. А катила? Я по-братски не хотел. Я забыл просто прикрыться. Но там это, как бы, я не заразный. От короны есть прививка. Извини, братан. Опш. О. Опш. Опш. О, нихера себе. Зарядил, что ли, тебе? Попало? Извиняй, я не хотел. Не успел закрыть. По-братски извинишь? Все, спасибо. Он просто чихать сильно хотел, не успел поднести эту руку. Все, спасибо. Ой. Че, родной, что-то кашляешь? А? Ты меня, родной, обрызгал нормально так? Ой, я чихнул, извиняюсь. Надо поосторожнее так делать. Я это, видимо, не успел прикрыть. Зачем ты снимаешь меня? Это скрытая камера, я всегда Для с ней чего? хожу. Для Я с ней чего? всегда хожу. Это типа забавно сейчас или что? Нет, это типа я с ней всегда хожу. Для чего? Как для чего? А микрофон для чего? Чтобы записывать голос свой же. Я потом прихожу Странно. домой, да. Я домой прихожу Очень потом. странно, может, к психологу обратиться с таким недугом. А я обращался? Не помогло? Не, бесполезно. Правильно. Снимаешь. Кого снимаешь? А вот это что такое? Хочу, снимаю. В смысле, что хочу и снимаю? Что ты делаешь? Ну, хочу, снимаю. Смешно тебе или что? А что должен? Плакать? Ну, можешь поплакать или что? Сюда отойди. У тебя какие-то вопросы есть У ко меня мне? есть тебе вопросы. Да. Какие? Это делать? Димарик! Диман! Сейчас объясним тебе, братишка. Давай, так я с тобой же хочу поговорить. Не Но с Димариком. снимая, делаем ролики жесткие, вкусные, Я сочные, вкусный. чтобы, Ты считаешь смешным или чтобы это набирает просмотры и бабки капают с что? Эти этого. бабки с этого капают? Да, Капают. нормально. Слово пацана даешь? Да. Ну и ладно, поверю тебе в это Вот. видео. Просто У меня надо делать. подписчик. Ну, скажи каналчик, как называется. YouTube канал Щербаков ТВ, TikTok канал Орлов Павел, Instagram Павел 1993. Ну, это смешно было реально для тебя. Да. Это у нас, набирает просмотров. да. Ну не до хуя, но, блядь, делаем вещи. Ну, это не смешные вещи. Не. Ну вот тебе не смешно, другим Ну, а смешно. кому-то зашло прям Да, уверен в да, этом. да. Человек говорит, блядь, у нас ни хуя не смешной канал. Ну, я не говорю, что Он говорит, нихуя не смешно вот просто это было. Типа, пацаны, какая-то хуйня. Типа, я еду с девушкой. Так, Конкретно же ситуация. Я еду так, с девушкой. конкретно. Ты какую-то хуйню вытворяешь и по Да. дурачка косишь, типа, я что за хуйня? Так. Мужской поступок. Тебе что-то я хуй сделал? Ну, ты, для меня просто ты создал такую ситуацию, что мы в пространство вторгся, нахуй это делать было. Я даже около тебя близко не подходил. Ну, стоишь Так сзади, вот, берешь какую-то хуйню, спыляешь, не знаю, Да. чихнул ты, не чихнул. Да. Это пиздец было смешно, реально. Ну да,
Люди смотрят кого? это. Ну, для Люди кого это смотрят, смешно блядь, это? подписчики Я просто не смотрят. понимаю, нахуй типа это делать. Типа, если тебе... Типа, блядь, это канал, это Не, типа, просто блядь, по-другому видос. рассуждаю. Смотри, тебе было бы смешно? Конкретно тебе вот сейчас ситуация. Просто видишь, Я бы поржал. Да. поржал бы. Да. Ну, Да у тебя хуй таких юмора было. еб- я Вот хуй у знаю. тебя, я смотрю, чувство У юмора. меня ебаное. нормальное, блядь, чувство Раз ты юмора. подошел Просто даже, ты блядь, понимаешь, спустя я время, не блядь, подошел ты спустя время. высадился из-за Я этого? просто вышел из Нет, магазина. ты высадился? Блядь, некомфортно было с этой хуй. Извини, это был пранк, братан. Это, чих, знаешь, пранк, это чих, смешная знаешь, хуйня. я называю. Пранк, это Но. смешная хуйня. Это Но. была нихуя. Вот для смешная. тебя не смешная. Ну, блядь, А для людей это пиздец, смешно, знаешь, люди такое смотрят. рассуждение, пиздец, типа, ты можешь себе сказать любую хуйню, типа, сделать, тебе просто подойдут, Любую скажут, хуйню это могут типа, ну, сделать. залупа ебаная. Но. И ты скажешь, братик, это пранк, по факту. Блядь, ну, да. Так, блядь, это не пранк, родной. Бывает, Это знаешь, пранк. это пранк, это когда смешно реально. Но. И типа, я с тобой разговаривал, вот этот Да. человек зачем вообще сюда подошел? Хочешь послушать? Нахуй я ему это слушать? Ну надо. Я же с тобой же конфликт выясняю. Можно тут толпу собрать, типа, чтобы пусть все послушают, я так делаю. Ну, чтобы, блядь, Типа, если услышать чё, точку типа- зрения от человека, который недоволен, А он кто? оказался. Он после- нахуй вообще, блядь, Но слушает. это, блядь, тот человек, который тоже занимается Бля, ты же пранками. понимаешь, что типа, если была бы ситуация не в торговом центре, Так. в другом любом Так. месте, был бы Так. другой разговор совершенно. Базару ноль. Так я Могли еще бы я иду, по-другому. видишь, еще с девушкой иду, нахуй это было делать. Тут дохуя кто Был с бы другой бы девушками раз, ходит, блядь, с вот, парнями родной, ходит. честно, и вот если тому я был бы с подобное. кем-то, а не с девушкой, бля, я бы все по-другому реально разговаривал. Ну там бы уже порешали вопрос. Нахуя ситуации. решать было вот этот вопрос, если можно было бы не создать конфликтной ситуации вообще. Я не создаю конфликты с А ситуацией. что ты делаешь, ебать? Ну, ты же братан, говоришь на эмоции. смотри. После какую реакцию ты ожидаешь? Вот смотри, есть две реакции. Эмоций, это негативные, и эмоции позитивные. В данной ситуации Вот ты даже у тебя сейчас сидишь и позитивная, запишешь ебать. зачем-то это. Ну это, ну потом тебя Нахуя? посмотрят, братан. Типа Ну это. как? Ну типа, блядь, Типа ты посмотрят. контент создаешь, пиздец. Да, они потом посмотрят, будут писать, кто что сделал, кто правильно не сделал, кто неправильно сделал. Ну, смотри, понимаешь, может как бы? быть, вообще же этого выяснения может быть, если просто ты будешь делать более безобидную хуйню. По факту же. Ну, блядь, она как бы безобидная хуйня. Были жестче пранки, еще жестче были. Ты реально не Ну. боишься, что вот, ну, можно по-другому с тобой разговаривать? Я не просто не буду говорить как, но можно по-другому, Ну. ты же понимаешь, в чем это разговор Я может быть? все понимаю, я когда иду на каждый пранк, я понимаю, что может произойти. Ну, нахуй это? В смысле, блядь, это контент Бля, для родной, нас. можно, знаешь, реально работу Дружище, найти нормальную. дружище, у меня есть работа, у меня есть деньги, откуда капают, у меня Бля, есть это каналы, пиздец же, где реально забавно, ты где чё, я бабки вообще в капают. ахуе. Братишка, Бля. я за час поднимаю 1,5 рубля. Я Ты тебя- поднимаешь 1,5 рубля? Ну, я не 1,5 рубля не понимаю за час, Вот. ну. Я А я поднимаю за 6 поднимаю. часов 5 рублей. А я поднимаю за полторашку за час. Еще типа, то Есть ты хочешь стимул сказать, что стремиться если... к чему-то? Не, просто У меня ты есть хочешь- свое Нет, давай направление. не так рассуждай, давай, знаешь, как сделаем? Давай. Ты хочешь сказать, что типа решается, получается, вопрос нравственной ситуации или, допустим, респекта, типа, тот, кто сколько зарабатывает? Ну, ты же говоришь, чему ты ты этим говоришь? занимаешься. Не, просто я тебе нет. объясняю, для чего. Ты говоришь, Не найди мне конкретно работу. это- не Я конкретно говорю, у меня есть пранками. работа, я Нет, зарабатываю не конкретно бабки, у меня пранками, есть конкретно доход такой хуйней, определенный. не конкретно пранками, конкретно такой хуй, что ты выводишь людей просто на какие-то эмоции. Вот, не, Вот я ты пиздец, что в типа, интернете я прям смотришь? пиздец, я не смотрю такую хуй. У меня есть еще другие Ну, ролики, которые мне более познавательны. Вот тебе для что-то меня. нравится, более Ну, я- познавательно. Бля, Люди я некогда, не знаю, кто пиздец. смотрят именно на Бля. эмоции, на всякую хуйню смотрят. Ну, это Вот пиздец мы направление просто. вот это пока выбрали. Как бы. Это прям странное направление. Можно заняться Направление познавательным пранк. контентом. Ну, Более типа надо рассказывать, знаешь, народ развивать в стране. рассказывать, В как России правильно пиздец блядь, происходит. потереть жопу, чтобы не почему заморать ты пальчик скажешь? или Ну что. да, Ну, ебать. зачем мне это? Да это не надо. Почему? Ты выбери какую-то основополагающую, блядь, более правильный вектор для себя. Выбери то, что, Друга, блядь, чем можно мы рассказывать выбрали людям. уже, и с этого денежка капает. Ты Так пойми пиздец. одно. Пойми Я просто одно. вижу, пацаны, как вы видите, я вот просто посмотрю на вас, Да. как вы, вам денежка капает, Да. охуенно, блядь. Да, Ну да. просто вы, Да, пацаны, это реально стиль. бодро одеты, Это пиздец, стиль. как красавцы. Вот он тоже вообще, у него прическа Стиль. вообще гламурная, У тебя вообще конкретно тябига. Ну я вижу, пацаны, просто, блядь, если вот реально, ну, запилится ролик, я просто готов просто вот узнать, типа, реально мнение людей, как бы, ну, блядь, за хуйня, подписывайся на эту. хуйня, пацаны. Ну, вот Просто подпишись, нихуя не респект, посмотришь, реально. если ты- Нихуя не респект, Если пацаны. ты как бы высадился на этой теме, там тебе не понравилось, но это твоя негативная реакция. да, Просто там, вот тебя знаешь, не я улыбнуло, хуй, что вот мы ничего. даже сейчас стоим с тобой разговариваем, у тебя губы трясутся, и у тебя трясутся Где? губы. А нахуя, типа, вот ты же нервничаешь сейчас стоит, типа, Нет. факту. Ну я же Нет, когда подошел. я не нервничаю. Нет, Я я после знаю, когда работы нервничаю. Я просто знаю, когда люди нервничают, когда они нервничают. Психолог? Я не психолог, просто, блядь, были Ну, я такие психолог, ситуации, когда да. с людьми разговаривал Так. в таком же, блядь, формате. Да. Просто я когда, ну я к тебе подошел, ты же немножко не оп, сразу подсел, согласись, Согласись? согласись. Вот даже у тебя сейчас ручка трясется правая. Я бухал бывает, вчера, братан. бухал, нахуй хаешь. Блять, у меня есть свои праздники. У Хуя меня себе. есть, когда, вот знаешь, прилетает что-то, да, и хочется Не, это отметить. без забавно просто. Ну Блядь, вот. я прям вообще не могу с вас. Ну,
Просто не хади из респекта, нихуя такого просто. Блядь, главное... Братан, можно к тебе вопрос вообще, не Давай. касательно это? А ты зачем носишь У меня очки нос без просто линз? сломан, мне просто нос сломан, мне некомфортно, что у меня горбинка большая. Я поэтому очки Без ношу. линз? Да. У меня зрение нормальное, поэтому я ношу такие очки. Я первый раз видел. Такую Бывает, хуйню. я тоже вас вот таких вот первый раз вижу. Ну вот видишь. Вот таких Бывает, персонажей бывает, реально. всё По-разному, видишь, кто чем занимается. Занимается кто-то Ну, правда, бля, я не говорю, кто-то что не вот- надо кто-то- этим заниматься, просто надо более-менее спокойный контент играть, реально. Ну, у И нас это не есть совет, и ни хуя, просто спокойнее, у нихуя нас не есть совет, это спокойнее просто, блядь, моё контент, у мнение нас лично. есть пожестче контент. Ну, я Спасибо за спокойно, мнение, я- мы услышали.